С Леонидом Симаковым мне посчастливилось увидеться всего лишь один раз. Это было действительно очень здорово. Как-то в суете фестивальной много-то не удавалось послушать. Но даже то, что тогда я услышал в первый раз, просто меня потрясло своей лиричностью, мелодичностью. И поэтому, пусть не сразу, пусть после того, как уже, к сожалению, его не стало, я все-таки пою немного его песен. Совсем немного. Но это те песни, которые мне очень нравятся, действительно. Которые я пою с огромным удовольствием. Что сделаю сейчас для вас? Слышно гитару, да? Не мерещись, девица, не мани отрадами, не мешай надеяться маме на меня. Жизнь, грудь моя денется ратными наградами. Генерал подарит мне белого коня. Ты неси, мой конь, меня за мою околицу, где так сладко колются травы на лугах, где меня, мальчоночку, ты драла за челочку, чтоб не мял юбчоночку на твоих ногах. Ноги твои белые, что же вы наделали? Каблуки надели вы и меня терзать. Помню, как в полуночи, поцелуем будучи, был я словно будущий вашей мамы зять. Помню я ноябрьский лес, нас тогда попутал бес. Прыгнул он пургой с небес, землю замело. От пурги метелицы мы в обнимку с девицей спрятались под деревцем. Стало нам тепло. Все собаки лучшие нас искали, мучились. Местные тьмуровцы шастали везде. Под снегами жуткими вилами нащупали нас под полушубками на десятый день. Шею твою я веду, губы волчьи ягоды. Целовать бы надо бы, целовать бы в кровь. На заре на розовой, в бирюзе березовой, на морозе мерзли бы, кабы не любовь. Кабы добыла луна, знала бы луна одна, отчего не холодно было у сосны. Кабы не метелицы, нам бы не осмелиться вековать бы девица в девках до весны. Кабы не метелица, нам бы не осмелиться вековать бы девицы
в девках до весны. Еще одна песня Леонида Симакова, которую я очень люблю, это «Цыганская жалоба». Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ночью ароматную от судьбы в награду полюбилась мать моя в поле конокраду. Она в слезы, он не йод, замерла покорно, дождалась, пока заснет, и серпом по горлу тайна эта целиком канула бы в лету, не родись я цыганком, к лету по секрету. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Не медведь ли я шатун, мне и днем, и ночью босиком по большаку хочется, нет мочи, босиком до поросе дунуть по Валдаю, я, ей-богу, не осел и не оседаю. Запах дегтя, храп коня, граждане, простите, то ли связывайте меня, то ли отпустите. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Я увижу на яру купол балагана, я наведаюсь к костру, к таборным цыганам флягу белого вина запущу по кругу, пусть покажет мне она, не друга и друга, фляга выпьется до дна, языки растают, у вина одна вина вечно не хватает. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Я найду по блеску глаз ту, которой нужен, захочу я в первый раз стать не первым мужем. Мне затеет ворожить вдовушка чавала в моем сердце ворожить. Все сто отболело, мы в обнимку повредем, по ржаному полю мы на воле обретем новую неволю. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй. И окрутит нас тайком вдовушкин папаша, и свой шрам под кадыком невзначай покажет. Ой, ты признайся, старый ром, ты скажи на милость, уж не в поле ли серпом тебе обломилось? Стиснет горькая печаль горло конокрада, кабы знал, так не венчал он сестру и брата. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Шито-крыто, решено, все, что было шалость. Брат с сестрой, как муж с женой, плакали, прощались. Не ласкать мне больше жен, от судьбы не скрыться, я навек заворожен. Вдовушкой сестрицей полюбил, ребята, я дочку конокрада ночью ароматную. От судьбы в награду. Гу-гу-гу-гу.